знаний. Ты потерял волшебство. То волшебство, которое соединило меня со всем живым вокруг меня. Как же так? Я проснулся, я повзрослел. Мне рассказали, как мне нужно жить. Мне рассказали, что мне нужно одевать. Мне рассказали, как мне нужно зарабатывать деньги. Мне рассказали все в моей жизни, кроме того, как мне вообще самому понять, что я сама. Я потерял свой путь. Чего мне нужно перерождаться из одной жизни в другую, чтобы повторять все то же самое? Чего мне нужно снова и снова возвращаться в разных персонажах, чтобы учиться жизни снова и снова, снова и снова повторять все то же самое кино. И снова умирать, и снова рождаться, и снова умирать, и снова рождаться. И снова возвращаться, и снова спать. И снова терять. Терять тот путь, который называется сама жизнь. Знаний вокруг, столько учений вокруг. Как выбрать, как вспомнить, кто я есть? Как узнать, зачем я здесь? Очевидно, что я здесь не для того, чтобы есть, для того, чтобы спать. Очевидно, что я здесь на какой-то большой, великой причине. Которая, может быть, сама и есть эта жизнь. Жизнь с таким бесконечным маленьких кусочков, маленьких радостей, только в которых мы знаем и вспоминаем, что мы есть. Только в этих маленьких радостях, так же и в горе, наверное, мы вспоминаем. Неужели мне нужно попасть в аварию, или мне нужно потерять ногу или руку, для того, чтобы оценить, что есть жизнь? Неужели мне нужно потерять своих близких, чтобы понять, что я действительно их любил? Неужели мне нужно все потерять для того, чтобы радоваться этой жизни с улыбкой? Я потерял свой путь. Много раз. Придет день, когда я пойму, зачем я здесь нахожусь. Придет день, когда я посмотрю на своих близких вокруг и скажу:
спасибо. Спасибо, что вы есть. Спасибо, что вы напоминаете мне каждый день, что есть эта любовь. Спасибо, что вы напоминаете мне, зачем я здесь. Спасибо вам всем за то, что вы отражаете мой прах прямо здесь и сейчас. Потому что мы все одно.